збиралися позавчора з ініціативною групи Незалежної проспілки і обсуждали це питання. Я сказав, я переговорю, і ми зустрімося. І сьогодні така зустріч є. Ви маєте право задати всі питання, які вас цікавлять. Бо десь виникло, а от фірми такої вже не існує. А от значить, тут це розпорядження ще не надруковане, тобто підзнаком питання, чи воно дійсне. І так далі, і так далі. На всі ці питання. Зараз будет -за давать, и задавать и ответить. Пять лет назад по инициативе с инициативы нашего президента Академии наук Патона была сформирована группа специалистов и институтов. Это группа, о которой я говорю, это институт ГАЗа здесь есть, Борис Иванович. И я бы где-то порядка 35 институтов, которые как-то причастны к вопросу по получению альтернативных видов топлива. И мы начали работать, нашелся инвестор потенциальный швейцарский, он менял свои названия, потому что мы медленно, пять лет не могли ничего решить в нашем правительстве и доказать, что необходимо заниматься не тем, чем они занимаются, насильно заставлять. Забирать уголь, который с трудом должен был использоваться. А все же обратиться к ученым, обратиться к мировой практике. Вот вид похож на наш, наш завод, который будет. Это, почему мы не проводим? Это, если есть какие-то сомнения, то, какое -то, сомнение, то это можно на завод поехать посмотреть. Поставлено письменное Нужна Нужно участие государства. Дайте гарантированный ресурс сырья землю, ну и так далее. Был подписан меморандум, включая Академию наук от сопровождающих президент. Потом подписал представитель холдинга, который холдинг, Хайдер Холдинг, который был специально создан, чтобы концентрировать эти средства для украинского холдинга. Началось движение сразу с их стороны. Такое письмо еще раз на третье лицо, Тогда восстанавливается холдинг будет подписывать соглашение финансовое с нашим предприятием Никаких миллиардов никто не собирается сегодня. Сегодня будет финансироваться первый этап ТЕО. Это где-то 7-10 миллионов долларов. Когда будет сделано ТЕО, будет согласовано оно со всеми службами. Охрана природы, ну если вы знаете, что это согласование со службами Ими оно будет сертифицировано. И вот тогда вот эта вот группа начнет финансировать этот проект. Вот тогда не сейчас. Соотношение, так сказать, вот что они хотят. За вложенные деньги они хотят 50% их собственности. То есть 50% владения собственности 50% продукции. Когда вот это видели наши партнеры, сразу получили письмо. Холдинг прибудет двигатель в течение заработного компании, конторы на сохранение, и сразу же будет прописано финансовое соглашение на Но нам не хватит угля для того, чтобы это предприятие было ярко и рентабельно, поэтому мы делим какую-то часть, мы будем здесь, в со соседних полях, чтобы упасть. Именно ту часть, которую не может обеспечить наша среда. И самое неприятное, почему-то в вопросах не было а что мы делать делали горняки за тех, кто там построил? Это Я сомневаюсь, конечно, что за 7 месяцев вы сделаете сначала по ТЕО и погодите все позиции. Сначала? Экспертизу. Нет, по тему, по заводу. А, по заводу? Ну, нет, конечно, не надо обсуждать. Приблизно сколько будет? Год. Год это минимум. Рик. И еще тогда вопрос. Термин побудовы завода. Руки прибыли, так? От вот начало проектирования допуска первой очереди это где-то 40 месяцев. Три Проект безумовно, я все на наш рост, на наш рост, уже цикавый и очень хотелось бы, чтобы был миллион життя. Но вы, або приехавшие сюда, не вошли в наш курс прав в регионе, або где-то, что как сказал Виктор Борисович, пока не стыкуется. Шахты находятся на приватизации. Наши. Сколько я И... знаю, одна. Подождите, подождите. Вы же 5 червоноградских, если уже говорить, 5 червоноградских десятка шахт. Все на приватизации находятся эти шахты. Значит, доля их не ведут. Ко мне тоже да, да, приходили проходили да, профсоюзы. Мы договорились так. Вот мы послушали от первых лиц, да, вот от да. лиц, которые пробиваем эту тему, мы услышали первичную информацию, назовем его презентацией. Каждый услышал. Вот в мозгах переварится, вот завтра те, кто хотят, мы соберемся узким составом, и все какие вопросы возникли по вот этой презентации, мы на них ответим. Первая информация, следующего характера, чтобы вы правильно понимали, проект перспективный. Что значит перспективный? Год, плюс еще год, то есть два года будет идти предварительно техническое обоснование плюс проектирование. С третьего года, вы видели там график, до 21 -го года включительно, вот если с 16 все начнется, в 21 году будет пущен комплекс. Грубо говоря, вот с 21 -го года будет все то, о чем они рассказывали. Мы не вкладываем туда деньги, в нас вкладывают Вкладывают деньги компании, у которых есть деньги, которые работают в Европе, и они хотят уменьшить свои платежи в налоги, ну там есть нюансы в на налоговом законодательстве, и вложить эти деньги сюда, чтобы потом отсюда часть прибыли заработать, понимаете, не платить налог на прибыль, а еще и заработать. Но это финансовая схема. Для нас главное, к нам придут самые современные, которые только могут существовать на сегодняшний день, технологии. Атисом Круп это компания, одна из немногих мировых лидеров, скажем так, в этой области. Второе. К нам придут зеленые технологии из Европы. Третье. Мы наконец увидим европейское отношение и к технологии, и к оборудованию, и к проектированию, и к монтажу, и как к послуживанию, и к работе вообще на уровне европейского качества на предприятиях. Четвертое. Наши шахты будут работать по линии, по линии обеспечения, как сырьевая. Мы обеспечим своим углем. То есть мы в одной цепочке. Неразрывная цепочка. Вот нам скажут, например, каждые сутки полторы там тысячи тонн угля должны давать шахт. Вот мы полторы тысячи тонн, вы не получите. Это наша обязательность. Я хочу сказать, что у нас есть все уже досить, дуже долго для нашего региона, для города Новоград. Якщо хоча на 50 процентів, це дуже великий плюс для нашого регіону. На рахунок цієї фірми швейцарської, ну, відповідно, однозначно.